Привет, друзья, товарищи! Вот сегодня мы выбрались на первый лед за щукой. Вот даже по досочкам заходим здесь вообще. А так-то вроде это лед 5 сантиметров. Нас 4. Вот расставились. Вот верховье. Тут мелководье идет. Но вода мутноватая после всяких этих дождей, да что-то. Местные что-то еще тут возмущаются. Но так-то у нас норма 10 флагов на человека. Лед трещит. Ну все, если что-то будет интересное, будем показывать. Не отключайтесь. Вот, только расставились, вышли на берег. Вот тут у Рафиса. Флажок сыграл и у нас. А его не видно за кустами. Я что-то решил внимание обратить, то смотрю, что-то, блин. Я слышал по голосу, они разговаривали давно, флажок сидят. Вот мы его из-за кустов плохо видим вот здесь. Я вам Что, засадил, закрыл? щуку садил. Ну, давай. О, все, она сошла, ради, выплюнула. Блядь, хороший был. О, Рафис обрыбился. У тебя ради карась не отпал? Где у него? Сейчас посмотрим, что у нас у Рафиса. У нас ушла прямо это подо льдом. Хорошая, блин, здоровая была. Вот, на карасика. Вот такая вот. Первый трофей. Ну с открытием, Рафис. Чтобы не было споров, замеряем. Так у нас сороковник. 40 есть даже. Да. От 32, 32. Вот. А норма 32. Все, отлично. Вот, сработка. Да. Малек, наверное. Лед трешит. Там местный рыбачит. Вот. Палку там расставил. Мы с тобой сколько выставили? 15 выставили. Норму не выставили. Что, выплюнула? Вот либо Ага. маленькая. Только с одной стороны должна. Так, вот Серега только подставил. И говорит, и уже сразу сработка, да? Написано, даже если я перенес, я даже по этой по глубине не мерил. Просто бросил. А что это? Леска-то не ушла. Нет, размотала. А?
Вон, смело заходил, без лыж. Рафис, Рафис, у тебя сработка? Давай, смотри. Опа. А, зацепила. Чешую содрала. Все, идем на берег. Вот у нас сработка. На предпоследнюю жерлицу. Вода мутная. После всех дождей. Даже слышно было, как она, флажок вылетел. Вот хороший был, ну опять. Тут опять эти жабры живут. Тут не должно никак не сидит там, живет. Потому вот на этих пяти схода не должно быть. Все достойная щука. Тут жабры. Ну мелкая видимо. Опять мелкая. Так потрави ее. Я уже это дразнил. А, дразнил? Не утягивай. Не дает. Вот, видишь. Дальше же пошла, да? Ага. Я уже подразнил мало. Если не крашеные катушки не видно, я лежал, ты не видел. Крутится нет. Угу. Я же вот у меня это все крашено. Нету выхода. Да мне кажется, из-за мутной воды толком не видит, пока не наткнется на него. Может быть, да. Вышло там это, шугануть кого-нибудь. Ага. Тут болтается, да? Она ведь не активная совсем. Она не заглатывает. Давление вроде нормальное. Если вот посмотрел. Че, зерника нету, да? Заглотила. Блин. Ну, если аккуратно цепим, то отпустим. Если нет, то оставим. Что? Лишь бы кровь не пошла. Заглотила. Мелкий. А карася-то крупного взял. Вот. Ну сейчас посмотрим, если это удачно отцепим, то обратно уже кровь пошла. Да. Ладно, смотрите дальше. Вот шел обратно и это. Сработка. Это чья? Это Серегина. Обратно иду, подхожу и бджих. Флажок сыграл. А что он мне зажигалку дал? Да, он мне еще одну дал. Оп, крутануло.
Че, Серега, лицо-то не снимай. Ой, блин, не пугай, а. Рафис, не подходи. У меня есть поводок. У меня есть. А? Нет. У меня и тройник есть, и поводок, и крючок просто. Запуталась? Что? Че, мимо? Опа, а живца-то нет. Вот. Вот решили замерить. У Рафиса поклевка, вот вытащил. Зачет? 38. Ага. Даже 38 с половиной. Так, вот вторая, которая, Краю. ну, тоже зачет. 36. О, зачет! Хоть раскрывили, но ничего, зачет. Все, дальше ждем. Так, все, наш товарищ возвращается. У него флажок сыграл. Несет чего-то. Уже и прячет. Ну что, замеряем? Замерите? Стандарт не стандарт. Если что, отпустим его. Только она что-то вся в крови. Какой отпускать? Давление высокое было. Так, 32 у нас положено. Она выходит на 39, да? Сороковник. Все, норма. Дохуя себе, знаете. Ну, мелко. Вот очень много сработок не показывал. Тут были это и очень маленькие, но обратно выпустили. Еще ребята говорили, сними хоть как обратно выпускаем. А я что-то не снимал. Вот. И сейчас у нас флажок сыграл. Сейчас доберемся, посмотрим, что там есть. Поднесла, пошла. О! Добре. Вот это как. Свою рыбу. Вот это уже нормуль, более-менее. Белая, видишь какая? А я даже видел, как она подо льдом шла. Ух, с той стороны, короче, жух зафигарил. А вон там нихуя ты за глаз зацепилась. О! Ай! Три худеньких парника встали вместе, блядь. Я, конечно, не боюсь, но... Очкуй, да? Я, говорю, с вами уже ничего не боюсь. Я уже с вами ничего не боюсь. Вот эта старушка, да? Ой. Это вот это что ли, которая люфтом ходит? Сколько раз я хотел выбросить? Ты еще говорил, ну? А она, смотри, работает. Вина бывает психану выкидывает. Потом... Это про железо ты имеешь в виду, да? Я еще думаю, а что, думаю, сломано что ли, когда я его ставил? Не ставил, я глубину уже отмерял только. Ну это зачем? Вот еще один подъем. У нас на этот брал уже, да?
понятно же. Два разные это, одно и то же. Не, выкинул он. Тебе сказать надо? Вон куда-то, уверен. А если здесь берет, зачем переставить? Мелочь. Вон туда. В окно. Две сработки. Ну чё? Вымотал все. Так давай, тягай. Засекай да тягай. А? Так тягай, засеки только главное, все. Она засеклась, да где-то она сидит. Надо выдавливать, она на зацепе сидит. Ух ты, блин, за корягу, да? Ага, она на зацепе сидит. Ну, ты давно тяг. Вот чуть-чуть приотпускай вот. Нет, ты не Так слабее я понял. держи. Вот она И она дергается. вот так немножко подергивай. Нет, она так не выйдет, надо раздолбать. Так-то ты ее точно не найдешь, ты чё? Найдем. Не, так бесполезно. Да как не бесполезно? Как ты ее Сколько раз- хочешь? Вот сколько как? раз? Так, лунку за лункой, лунка за лункой, лунка за лункой. Ну а как ты леску продевать будешь? Лунку как продеваешь, найдешь? Стой. Не, видно. Блин, а что так поздно? Вон. Что, пошла? Хуярик, подожди. Может поведет. Она должна распутаться, если не засеклась. А, Она может обманулась немножко. Ну, все, хуярит. Сидит хуярит. Вон, лес скоро стоит. Ходит. Вон, видишь, спать. Привет. Поздно заметил. Раньше надо было кричать. Ну чё поймал? Нихуя я кусков нахуй. 3 подъема было, там выплевывало. Мелкие сбивают тоді. Мелко, да. Помотала нахуй. Что-то, ну, обкрутила. Что-то она. Подержи вот так вот мятежок. Вот мятежок держи. Чувствую, ага. Уходит. Так на дать ей, короче, чтобы она это отошла. Так отпускай. Надо ее сейчас прогуливать, искать. А так-то если подергаешь, то она это. Шла она в эту сторону, надо здесь прогуливать, искать. Да, она ушла. Ну, а сидит там. Что у нас у Рафиса? О, нет, давай, ну-ка, тащи, бур, тащи, все, чай тащи. Так Потом. я что-то не представляю, как вы с буром хотите что сделать. Так сейчас покажу тебе. Тащи бур, все, я тебе покажу. Тишина, прогуливать. Иди И? за буром.